أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. О том, как пророк, мир ему и благословение Аллаха, бесшумно приблизился к Мекке с войском и разбил лагерь. Он приказал разжечь 10 тысяч костров. Абу Суфьян и его спутники, увидев их, сильно испугались. Некоторые подробности этого уже были упомянуты ранее. В связи с этим я приведу дополнительные детали. Хазрат, обетованный реформатор, описывает эти подробности следующим образом. Поскольку Аббас был старым другом Абу Суфьяна, он настоял на том, чтобы Абу Суфьян сел с ним на верховое животное и предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Взяв его за руку, он посадил его рядом с собой на верблюда и погнал верблюда. Они прибыли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Аббас опасался, что Умар, который был назначен охранять их, убьет их, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уже сказал: «Если кто-либо из вас встретит Абу Суфьяна, то пусть не убивает его». Все увиденное произвело огромное изменение в сердце Абу Суфьяна. Абу Суфьян увидел, что всего несколько лет назад они вынудили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинуть Мекку всего лишь с одним спутником. Но сегодня, спустя всего 7 лет, он праведным образом атакует Мекку с 10 тысячами праведников, без притеснения и агрессии, и у жителей Мекки нет сил остановить его. Таким образом, к моменту прибытия к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Абу Суфьян был ошеломлен. Отчасти из-за этих мыслей, а отчасти из-за ужаса и страха. Увидев его состояние, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Аббасу: «Возьми Абу Суфьяна с собой и оставь его у себя на ночь. Утром приведи его ко мне». Абу Суфьян провел ночь у Аббаса. Когда утром его привели к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, настало время утренней молитвы. Жители Мекки не знали, что такое утренняя молитва. Абу Суфьян видел, как мусульмане ходят с полными кувшинами воды, кто-то совершает омовение, кто-то выстраивается в ряды, и Абу Суфьян подумал, что, возможно, для него придумано какое-то новое наказание. Испугавшись, он спросил Аббаса: «Что эти люди делают рано утром?» Аббас сказал: «Тебе нечего бояться. Эти люди начали молиться». После этого Абу Суфьян увидел, что тысячи мусульман встали позади посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и когда он совершал поясной поклон,
все совершали поясной поклон, и когда он совершал земной поклон, все совершали земной поклон. उसके बाद अबू सुफियान ने देखा कि हजारों हजार मुसलमान रसूलुल्लाह Поскольку Аббас был на страже, он не участвовал в молитве, и Абу Суфьян спросил его, что они делают теперь? Я вижу, что все, что делает Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, делают и они. Аббас сказал, о чем ты думаешь? Это молитва? Но если Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, прикажет им прекратить есть и пить, они перестанут есть и пить. Абу Суфьян сказал, देखता हूँ कि जो कुछ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं वही ये लोग करने लग जाते हैं। я видел и двор Хосрова, и двор Кесаря, но я не видел, чтобы их народы были так преданы им, как община Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, предана ему. Тогда Аббас сказал, ты можешь сегодня просить Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы он помиловал свой народ. Когда молитва закончилась, Аббас взял Абу Суфьяна и предстал перед Мухаммадом, посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он, мир ему и благословение Аллаха, сказал, Абу Суфьян, разве еще не пришло время, чтобы для тебя прояснилась истина, что нет Бога, кроме Аллаха? Абу Суфьян сказал, мои родители да будут выкупом за тебя. Ты очень кроткий, очень благородный и очень щедрый человек. Я теперь понял, что если бы был другой Бог, кроме Аллаха, то Он хоть как-то помог бы нам. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «О Абу Суфьян, разве еще не пришло время, чтобы ты понял, что я посланник Аллаха?» Абу Суфьян снова сказал, वक्त नहीं आया कि तुझ पर यह हकीकत रोशन हो जाए कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं। अबू सुफियान ने कहा मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। «Мои родители да будут выкупом за тебя, по этому поводу у меня есть еще некоторые сомнения». Но несмотря на колебания Абу Суфьяна, оба его спутника, которые пришли с ним из Мекки, чтобы разведать о мусульманском войске, и одним из которых был Хаким ибн Хизам, приняли ислам. После этого Абу Суфьян также принял ислам, но его сердце, вероятно, полностью открылось только после завоевания Мекки. После принятия ислама Хаким ибн Хизам сказал, «О посланник Аллаха, разве ты привел это войско, чтобы уничтожить свой народ?» मगर अबू सुफियान के तरद्दुद के बावजूद उसके दोनों साथी जो उसके साथ Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Эти люди совершили несправедливость, эти люди совершили грех, и вы нарушили договор, заключенный в Худайбии, и ввели несправедливую войну против Хузаа». फतह मक्का के बाद पूरी तरह खुला। ईमान लाने के बाद हकीम बिन हिजाम ने कहा В этом священном месте, которому Бог даровал мир, велась война. Хаким сказал, «О посланник Аллаха, верно, твой народ действительно так поступил, но тебе следовало бы напасть на племя Хавазин, вместо того, чтобы напасть на Мекку». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Этот народ тоже несправедлив, но я надеюсь на Бога, что Он сделает так, что Мекка будет завоевана, ислам одержит победу, и племя Хавазин потерпит поражение. Все это будет сделано моими руками». После этого Абу Суфьян сказал, «Если жители Мекки не возьмут в руки меч, будут ли они в безопасности?» Он сказал, «Да, каждому, кто запрет дверь своего дома, будет дарована безопасность». Аббас сказал, «О посланник Аллаха, Абу Суфьян гордый человек. Это значит, что нужно что-то сделать для сохранения его чести». Он сказал, «Очень хорошо, тому, кто войдет в дом Абу Суфьяна, также будет дарована безопасность. Тому, кто войдет в мечеть Каабы, также будет дарована безопасность. Тому, кто бросит свое оружие, также будет дарована безопасность. Тому, кто запрет свою дверь и сядет дома, также будет дарована безопасность. Тому, кто войдет в дом Хакима ибн Хизама, также будет дарована безопасность». पसंद आदमी है इसका मतलब यह है कि मेरी इज्जत का भी कोई सम्मान किया जाए। Всю эту подробную информацию обетованный реформатор написал в своей книге «Введение в Священный Коран». Хазрат обетованный Мессия мир ему также в связи с этим в одном месте сказал, काबा में घुस जाए «Во времена посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, Абу Суфьян был очень слабохарактерным и недальновидным человеком. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, завоевал Мекку, он спросил его, «Разве ты до сих пор не понимаешь?
разве ты до сих пор не осознал, что это не дело рук человеческих? В ответ он сказал, теперь я понял, что твой Бог истинный. Если бы в этих идолах что-то было, они бы помогли нам тогда. Затем, когда его спросили, веришь ли ты в мое пророчество, Абу Суфьян выразил колебания. Он понял единобожие, но не понял пророчества. Некоторые люди просто таковы, что им не хватает проницательности. То, что было доказательством единобожия, было и доказательством пророчества, но Абу Суфьян продолжал их разделять. Он отделил единобожие от пророчества. Словом, не все люди одинаковы. Некоторые подобны Сиддику Акбару, да будет доволен им Аллах, и имеют высший уровень понимания. Другие относятся к среднему уровню понимания, а третьи — к низшему. Ибн Аква передает, что когда Абу Суфьян и Хаким ибн Хизам возвращались, Хазрат Аббас обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, со словами: «О посланник Аллаха, у меня есть опасения по поводу принятия Абу Суфьяном ислама». Хазрат Аббас сказал: «Верни его, чтобы он понял ислам и увидел войска Аллаха вместе с тобой». Ибн Аби Шайба передает, что когда Абу Суфьян собирался уходить, Хазрат Абу Бакр обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, со словами: «О посланник Аллаха, если ты прикажешь по поводу Абу Суфьяна, то его следует остановить в пути». Ибн Исхак передает, что когда Абу Суфьян возвращался, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал Хазрату Аббасу: «Останови Абу Суфьяна в ущелье долины». И тогда Хазрат Аббас пошел и остановил Абу Суфьяна. На это Абу Суфьян сказал: «О, Бану Хашим, вы обманываете?» Хазрат Аббас ответил: «Люди пророчества не обманывают». Согласно другой версии, он сказал: «Мы никогда не обманываем, но подожди до утра, чтобы ты увидел войско Аллаха и то, что Аллах приготовил для многобожников». Таким образом, Хазрат Аббас удерживал Абу Суфьяна в этом ущелье до самого утра. Ибн Аква рассказывает, что когда различные племена стали проходить мимо Абу Суфьяна отрядами, он спросил, увидев один отряд: «О, Аббас, кто это?» Тот ответил: «Это гафары». Абу Суфьян сказал: «Что мне до гафаров?» Затем прошли Джухайна, и он задал тот же вопрос. Потом прошли Саад ибн Хузайм, и он опять задал то же самое. «Что мне от этих людей?» Затем прошли Сулайм, и он опять спросил так же, пока не подошел отряд, подобного которому он еще не видел. Он спросил: «Кто это?» Хазрат Аббас сказал: «Это ансары и их вождь Хазрат Саад ибн Убада, у которого знамя». Хазрат Саад ибн Убада с пылом воскликнул: «О, Абу Суфьян, сегодня день битвы, сегодня Кааба лишится своей святости». Услышав это, Абу Суфьян сказал: «Аббас, каким же прекрасным был бы этот день гибели, если бы мы получили возможность сразиться». То есть теперь они даже не смогут сразиться. Затем подошел отряд, который был меньше всех предыдущих. В нем был посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники, а знамя пророка, мир ему и благословение Аллаха, нес Хазрат Зубайр ибн Аль-Аввам. Милость вместо мести. В другом повествовании рассказывается, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо Абу Суфьяна, тот сказал: «О посланник Аллаха, разве ты приказал устроить резню своему народу? Разве ты не знаешь, что говорит Саад ибн Убада?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Что он сказал?» Абу Суфьян рассказал то, что говорил Саад ибн Убада. Затем Абу Суфьян сказал: «Я призываю тебя именем Аллаха по поводу твоего народа. Ты самый праведный, самый милосердный и самый сострадательный из всех людей». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Саад сказал неправильно. Сегодня день милости. Сегодня Всевышний Аллах дарует Каабе величие, и Всевышний Аллах дарует курайшитам истинную честь».
Ибн Исхак написал, что кто-то из мухаджиров услышал то, что сказал Хазрат Саад ибн Убада. Ибн Хишам в своей книге упоминает об этом событии, что это услышал Хазрат Умар, который сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, существует опасность, что Хазрат Саад нападет на курайшитов». Согласно еще одной версии, это сказали Хазрат Абдурахман ибн Ауф и Хазрат Усман. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, послал послание к Хазрату Сааду, взял у него знамя и передал знамя его сыну Хазрату Кайсу. Хазрат Муслих Мауд, ссылаясь на исторические книги, также подробно описал это событие. Он рассказал: когда войско Саада ибн Убады проходило мимо Абу Суфьяна, командующий ансарами Саад ибн Убада, увидев Абу Суфьяна, сказал: «Сегодня Всевышний Аллах разрешил нам войти в Мекку посредством силы меча. Сегодня курайшиты будут унижены». И затем, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо Абу Суфьяна, тот громко воскликнул: «О посланник Аллаха, разве ты разрешил убивать свой народ?» Только что Саад, предводитель ансаров, и его спутники говорили то-то и то-то. Они громко заявили, что сегодня будет битва, и святость Мекки не удержит нас от битвы сегодня, и что мы унизим курайшитов. «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ты самый благочестивый, самый милосердный и самый сострадательный человек в мире. Разве ты не забудешь сегодня несправедливость и жестокость своего народа?» Услышав эту жалобу и просьбу Абу Суфьяна, даже мухаджиры, которых били и избивали на улицах Мекки, которых изгоняли из домов и лишали имущества, были тронуты. В их сердцах также зародилась жалость к жителям Мекки, и они сказали: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ансары слышали о зверствах, совершенных с жителями Мекки. Из-за этого мы не знаем, как они поступят с курайшитами сегодня». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Абу Суфьян, Саад ошибся. Сегодня день милости. Сегодня Всевышний Аллах дарует честь курайшитам и Каабе». Затем он послал человека к Сааду и сказал: «Передай свое знамя своему сыну Кайсу, пусть он будет командующим войском ансаров вместо тебя». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, угодил и жителям Мекки и защитил сердца ансаров от огорчения. Он также полностью доверял Кайсу, потому что Кайс был очень благородным молодым человеком. Настолько благородным, что в истории написано, когда он был близок к смерти, и некоторые люди пришли навестить его, а некоторые нет, он спросил своих друзей: «Почему некоторые из моих знакомых не пришли навестить меня?» Его друзья ответили: «Вы очень щедрый человек, вы даете в долг каждому, кто в беде. Многие жители города должны вам, и они не пришли навестить вас, потому что, возможно, вам понадобятся деньги, и вы попросите их вернуть вам долг». Он ахнул и сказал: «Они огорчены без причины. Объявите по всему городу от моего имени, что любой, кто должен Кайсу, прощен». После этого его пришло навестить столько людей, что ступени его дома сломались. Ибн Аби Шайба передает, что Хазрат Аббас сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разреши мне пойти к жителям Мекки и пригласить их в ислам, и ты даруешь им безопасность». И он отправился верхом на белом муле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по кличке Шаба. Он вошел в Мекку и сказал: «О жители Мекки, примите ислам, и вы спасетесь. К вам пришло такое великое войско, с которым вы не в силах сразиться». Абу Суфьян объявляет о мире в Мекке. Хазрат обетованный реформатор Муслих Мауд рассказывает, что когда войско прошло, Аббас сказал Абу Суфьяну, который наблюдал, как войско проходит мимо него: «Теперь гони свое верховое животное в Мекку и сообщи этим людям, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл, и он даровал жителям Мекки безопасность разными способами». Абу Суфьян был рад в своем сердце, что он нашел путь к спасению для жителей Мекки.
Его жена Хинда, которая с самого начала ислама учила людей ненавидеть мусульман, и, несмотря на свое неверие, была поистине храброй женщиной, выступила вперед, схватила своего мужа за бороду и начала кричать жителям Мекки: «Идите и убейте этого старого дурака! Вместо того, чтобы советовать вам пойти и сражаться до смерти за свою жизнь и честь вашего города, он объявляет вам о мире». Абу Суфьян, услышав ее, сказал: «Глупая! Сейчас не время для таких разговоров. Иди и спрячься в своем доме. Я видел войско, против которого весь Аравийский полуостров не имеет силы». Вступление исламского войска в Мекку. Бухари передает от Хазрата Урвы, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Хазрату Зубайру войти в Мекку через ее верхнюю часть Казга. Он должен был установить свой флаг в Хаджуне и не покидать это место до прихода пророка. Хаджун — это гора в долине Мухасаб, расположенная в 1,5 милях от Каабы. Хазрат Халид ибн Валид был назначен командующим правым флангом войска. В его отряд входили племена Аслам, Сулайм, Гафар, Музайна и Джухайна. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал им войти в Мекку через низину Лид. Он также приказал им установить свой флаг у близлежащих домов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Абу Убайду ибн Аль-Джараха командующим пехотным отрядом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал своим командирам воздерживаться от боя, не сражаться, а вступать в бой только с теми, кто начнет сражаться с ними. Ибн Исхак пишет, что Сафван, Икрима и Сухайль призвали людей к битве против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они собрали людей в Хандаме, известной горе Мекки, на пути к Мине. Люди из Курайша, Бану Бакр и Хузайль собрались у них. Они были вооружены. Они поклялись Аллахом, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, никогда не сможет войти в Мекку посредством силы. Когда Джамаш ибн Кайс и Бану Диль, Бану Бакр, услышал о приходе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он начал приводить в порядок свое оружие. Его жена спросила его, для чего эта подготовка. Он сказал: для Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников. Жена сказала: клянусь Аллахом, сегодня ничто не устоит перед Мухаммадом и его сподвижниками. Она была мудрой женщиной. Джамаш ибн Кайс с большим высокомерием и насмешкой сказал: «Я надеюсь представить одного из них тебе на службу, то есть я приведу мусульманина в качестве раба. Тебе нужен человек, который будет тебе прислуживать, так что я приведу тебе раба». Женщина сказала: «Да постигнет тебя гибель, не делай этого. Не сражайся с Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха. Клянусь Аллахом, твое намерение неверно. О, если бы ты видел Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижников». Джамаш сказал: «Скоро увидишь». Затем он отправился в Хандаму с Сафваном, Икримой и Сухайлем. Сражение при Хандаме. Когда Халид ибн Валид вошел туда так, как ему приказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он увидел группу, которая преградила им путь, размахивала оружием и стреляла в них из луков. Они сказали: «Вы не сможете войти сюда силой». Хазрат Халид позвал своих соратников, и началось сражение с многобожниками. 20 человек из Бану Бакр и 3 или 4 из Хузайль были убиты. По словам Ибн Исхака, было убито 12 или 13 многобожников. Они были полностью разгромлены и разбежались во все стороны, а одна группа забралась на горы. Джамаш ибн Кайс, который с такой гордостью отвечал своей жене, бежал оттуда и, добравшись до своего дома, сказал жене: «Закрой дверь». Жена спросила своего мужа: «Где твои высокомерные заявления? Ты ведь только что говорил, что приведешь раба». Он извиняющимся тоном ответил и прочитал несколько стихов, смысл которых был таков: «Если бы ты сама видела битву при Хандаме, когда бежали и Сафван, и Икрима, всех их встретили мечи. Мечи рубили каждое запястье и каждый череп,
и не было слышно ничего, кроме криков. Позади нас слышался их рев и клокочущий гнев, поднимающийся из груди. Поэтому не произноси ни единого слова упрека своим языком. Потери мусульман. В Сахих Бухари сообщается, что двое из всадников Хазрата Халида были убиты. Хазрат Джубайш ибн Нашар и Хазрат Курс ибн Джабир Фахри. Объявление о мире для жителей Мекки. Было объявлено о мире для жителей Мекки. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, даровал безопасность Абу Суфьяну и Хакиму ибн Хизаму. Он приказал им отправиться в Мекку и объявить, что тот, кто сложит оружие, будет в безопасности. Тот, кто войдет в свой дом, найдет убежище. Тот, кто войдет во двор Каабы, будет в безопасности. Тот, кто войдет в дом Абу Суфьяна, найдет убежище, и тот, кто войдет в дом Хакима ибн Хизама, также будет в безопасности. В то время как жители Мекки обретали безопасность, пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не забыл своих преданных и верных сподвижников. Он, несомненно, вспоминал несправедливость и преследования, которым они подвергались на улицах Мекки несколько лет назад. Тот Билял, которого тащили по этим каменистым улицам на веревках, которыми были связаны его ноги, сегодня был частью этой победоносной армии. Все сцены угнетения и жестокости наверняка ожили в их сердцах и умах. Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, счел необходимым отомстить за это, и он отомстил прекрасным образом. Прекрасная месть Биляла. Хазрат обетованный реформатор Муслих Мауд, вспоминая эту прекрасную месть, сказал: «После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратился к Аби Рувайхе, которого он сделал побратимым эфиопского раба Биляла. Он сказал: «Сейчас мы даем наше знамя Аби Рувайхе. Тому, кто встанет под знамя Аби Рувайхи, мы ничего не сделаем». И он повелел Билялу: «Объявляй, что тот, кто встанет под знамя Аби Рувайхи, получит безопасность». Какая же тонкая мудрость заключалась в этом приказе? Жители Мекки волочили Биляла по улицам, привязав его веревками за ноги. Улицы и поля Мекки были для Биляла не местом мира, а местом пыток, унижения и насмешек. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подумал, что сердце Биляла, должно быть, постоянно склоняется к мести сегодня. Было также необходимо отомстить за этого верного сподвижника. Но также важно, чтобы их месть соответствовала достоинству ислама. Поэтому пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не отомстил за Биляла, отрубив мечом головы его врагам. Вместо этого он дал большое знамя в руки его брата и установил его, а Билялу повелел объявить: «Тот, кто придет и встанет под знамя моего брата, будет в безопасности». Какая славная это была месть! Какая прекрасная это была месть! Когда Билял громко объявлял: «О жители Мекки, идите и встаньте под знамя моего брата, и вам будет дарована безопасность», его сердце само освобождалось от чувств мести, и он, должно быть, почувствовал, что никакой другой мести не может быть более славной или более прекрасной для него, чем та, которую Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предписал для него. Знамя Биляла – символ величия и милосердия. В другом месте Хазрат обетованный реформатор написал об этом событии следующим образом. Самым великим делом в этой истории является знамя Биляла. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, устанавливает знамя Биляла и говорит: «Тот, кто встанет под знамя Биляла, то есть имеется в виду знамя его брата, получит убежище». Хотя Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был лидером, но никакого знамени Мухаммада, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не было установлено. Затем были те, кто жертвовал собой, как Абу Бакр, но знамя Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, не было установлено. Затем был Умар, один из вождей, принявший ислам, но и знамя Умара, да будет доволен им Аллах, не было установлено.
Затем был Усман, возлюбленный и зять пророка Аллаха, но знамя Усмана, да будет доволен им Аллах, не было установлено. Затем был Али, который был и братом, и зятем пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но и знамя Али, да будет доволен им Аллах, не было установлено. Затем был Абдурахман ибн Ауф, о котором пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Пока ты жив, в мусульманской общине не будет разногласий». Но и знамя Абдурахмана не было установлено. Затем был Аббас, который был дядей пророка Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и иногда он вел себя неуважительно, но пророк, мир ему и благословение Аллаха, не сердился. Однако и знамя Аббаса не было установлено. И все великие и выдающиеся люди находились там. Халид ибн Валид, сын вождя, известный всем человек, присутствовал. Амр ибн Аль-Ас был сыном вождя и так далее. Были сыновья и других великих вождей, но ни один из них не был удостоен чести иметь свое знамя. Было установлено только знамя Биляла. Почему? Какова была причина этого? Причина этого была в том, что когда Кааба должна была быть взята, Абу Бакр видел, что те, кого собирались убить, были его родственниками, и он сам сказал: «О посланник Аллаха, ты убьешь своих братьев?» Он забыл о зверствах и знал, что это его братья. Умар тоже говорил: «О посланник Аллаха, убей этих неверных!» Но все же, когда пророк собирался простить их, он, вероятно, думал: «Хорошо, что наши братья прощены». Усман и Али тоже, вероятно, говорили: «Хорошо, что наши братья прощены, ничего, что они причинили нам страдания». Сам пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, прощая их, вероятно, думал: «Среди них мои дяди и братья, среди них мои зятья, близкие и родственники. Если я простил их, это хорошо. Мои собственные родственники были спасены». Страдания Биляла и его великая награда. Был только один человек, у которого не было родственников в Мекке, у которого не было силы в Мекке, у которого не было товарищей в Мекке. И в его беспомощном состоянии с ним обращались так, как не обращались ни с Абу Бакром, ни с Али, ни с Усманом, ни с Умаром, и даже не с самим посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Биляла раздетым клали на горячий и раскаленный песок. Хузур говорит: даже в мае, в июне здесь, где жара меньше, не сможете ходить босиком, но и в жарких странах вообще невозможно ходить босиком в мае и июне. Его, Биляла, раздевали и клали на раскаленный песок. Затем молодые люди в обуви с шипами плясали на его груди и говорили: «Скажи, что есть боги, кроме Аллаха. Скажи, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лжец». А Билял в ответ на их избиение на своем эфиопском акценте говорил: «Асхаду ан айляха иляллах, асхаду ан ля иляха иляллах». Свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха. Свидетельствую, что нет Бога, кроме Аллаха. Он отвечал им: «Как бы сильно вы ни пытали меня, если я видел, что Бог один, как я могу сказать, что их два? И если я знаю, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, истинный посланник Бога, как я могу назвать его лжецом?» После этого они начинали избивать его еще сильнее. Это происходило с ним в жаркое время года месяцами. Зимой его ноги связывали веревками и волокли его по каменистым улицам Мекки. Его кожа была изранена до крови. Они волокли его и говорили: «Скажи, что Мухаммад лжец. Скажи, что есть боги, кроме Аллаха». А он говорил: «Асхаду аля иляха иляллах, асхаду ан иляха иляллах». Теперь, когда исламское войско численностью 10 000 человек пришло, чтобы войти в Мекку, Билял, вероятно, подумал: «Сегодня будет возмездие за те страдания. Сегодня я получу возмездие за те избиения». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Тот, кто войдет в дом Абу Суфьяна, будет прощен. Тот, кто войдет в Каабу, будет прощен. Тот, кто сложит оружие, будет прощен. Тот, кто запрет двери своего дома, будет прощен». Билял, вероятно, подумал: «Они прощают всех своих братьев, и это хорошо,
но мои страдания остались неотомщенными. Величие пророческой мести. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаху, увидел, что сегодня есть только один человек, которому может быть причинена боль от его прощения, и это Билял. Те, кого я прощаю, не являются его братьями, и боль, которую ему причинили, никому другому не причиняли. Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я отомщу за него и отомщу так, чтобы сохранилось величие моего пророчества, и сердце Биляла было бы довольно». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел: «Установите знамя Биляла и скажите этим вождям Мекки, которые топтали сапогами его грудь, которые тащили его за ноги на веревках, которые клали его на раскаленный песок: если хотите спасти свою жизнь и жизнь своих жен и детей, то придите и встаньте под знамя Биляла». Хазрат обетованный реформатор далее сказал: «Я думаю, что с тех пор, как появился мир, с тех пор, как человек обрел власть, и с тех пор, как человек был готов отомстить другому человеку за свою кровь и получил возможность и силу сделать это, не совершал такой великой мести. Когда знамя Биляла было установлено на площади перед Каабой, когда те арабские вожди, которые топтали его ногами и говорили: «Скажи, что Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лжец», бежали, держа за руки своих жен и детей, и приводили их под знамя Биляла, чтобы спасти свои жизни. В этот момент сердце Биляла и его душа, вероятно, были полностью отданы Мухаммаду, посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он, вероятно, думал: «Я не знаю, должен ли я мстить этим неверным или нет, или мог ли я это сделать или нет, но теперь я отомщен. Голова каждого, чьи сапоги топтали мою грудь, склонились перед моими ногами». Это была месть, которая была еще более великолепной, чем месть Юсуфа и Иосифа, потому что Юсуф простил своих братьев ради своего отца. Тот, ради кого он простил, был его отцом, и те, кого он простил, были его братьями. А Мухаммад, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простил своих дядей и братьев ради раба, склонив их головы к его ногам. Как может месть Юсуфа сравниться с этим? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оказал такую поддержку и возвысил этого слабого человека, чье детство и юность прошли в рабстве у вождей курайшитов. Подобного примера, такого возмездия и оказания такой чести нет в мировой истории. Это останется памятным навсегда. Вот он, наилучший образец мести нашего Господина и повелителя, мир ему и благословение Аллаха. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин ва барик ва салим иннака хамиду маджид. О Аллах, благослови Мухаммада и народ Мухаммада, и не спошли им благословения. Воистину, Ты достохвальный славный. Ибн Хишам пишет, что во время завоевания Мекки лозунгом мухаджиров было «Я бани Абдурахман, о сыны Абдурахмана». Лозунгом хазрачи было «Я бани Абдуллах, о сыны Абдуллы». А лозунгом аусов было «Я бани Убайт Аллах, о сыны Убайдуллаха». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл на горный перевал Азахир, который также называется Казза, именно оттуда пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в Мекку в день ее завоевания. Увидев блеск мечей, он сказал: «Разве я не запретил вам сражаться?» Ему ответили, что враги выступили против Халида, и тот тоже пустил в ход меч. Враг напал первым. Тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Решение Аллаха самое лучшее». То есть Всевышний Аллах хотел показать неверующим, что сегодня они не смогут силой помешать мусульманам войти в Мекку. Это было неизменное решение Всевышнего Аллаха, которое никто не мог отменить. Это было описание входа в Мекку. Иншаллах, если будет угодно Аллаху, я продолжу повествование об этом в следующий раз. Сейчас я хочу упомянуть об одной покойной, чью джаназу, погребальную молитву, я совершу после пятничного намаза. Это уважаемая Амина Шахназ Сахиба, супруга уважаемого Имануллах Сахиба из Лахора, которая недавно скончалась в возрасте 57 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун.
Ахмадият пришел в ее семью посредством ее отца, уважаемого Мухаммада Дин Сахиба, который в 1934 году в возрасте 15 лет отправился в Кадьян и принес обет верности и баят на руке хазрата второго халифа обетованного Мессии. Покойная, по милости Аллаха, была Мусия. Помимо мужа, у нее остались один сын и 4 дочери. Ее сын, уважаемый Ваджулла Сахиб, является миссионером в Сенегале и имеет возможность служить там. Из-за своей деятельности он не смог присутствовать на джаназе и похоронах своей матери. Ее сын-миссионер Ваджихулла Сахиб пишет, что его мать была очень благочестивой женщиной. Она строго соблюдала молитвы и пост, регулярно читала священный Коран. Она также полностью заботилась о детях. Она очень любила халифа времени и, узнав о какой-либо беде или радости, говорила мне писать письмо халифу времени. Она была гостеприимной и служила своим гостям сверх своих возможностей. У нее были хорошие отношения со всеми, даже с теми соседями, которые противодействовали общине, но, несмотря на это, она всегда отдавала должное своим соседям. Ее муж, Инамуллах Сахиб, говорит, что она прожила со мной образцовой жизнью. Всю жизнь она полностью поддерживала меня во всех моих служениях общине. Если из-за работы в общине мне приходилось оставаться вне дома весь день или даже ночь, она никогда не жаловалась. Она была очень гостеприимной. Даже за месяц до своей смерти она сама приготовила пищу примерно для 22 гостей общины. Она оказывала бедным всю возможную помощь. Она также выплачивала пожертвования от имени своих покойных родственников. Она старалась наилучшим образом воспитывать детей. Долгое время она служила секретарем по финансам в своем округе и на момент смерти продолжала выполнять это служение. Ее старший брат говорит, что его сестра была любящей и сострадательной ко всем. С детства она совершала 5-кратные молитвы, совершала молитву Тагаджуд, ночную молитву, и сильно любила халифа времени. Она регулярно читала священный Коран и призывала детей и других членов семьи, которые приходили к ним домой, к соблюдению молитв и чтению священного Корана. У нее были хорошие отношения со всеми и с теми, кто не принадлежал к общине. Одна соседка, которая не является мусульманкой Ахмади, рассказала, что между ними в течение 20 лет были хорошие отношения и покойно относилась ко мне как к сестре. К моим детям она относилась как мать. Мои дети тоже называли ее Амиджи, мама. Она всегда давала мне лучшие советы во всем. Есть благородные люди, не принадлежащие к общине, которые поддерживают отношения и ценят их. Президент Лажны, женской вспомогательной организации района Рачна Таун, пишет, что с кончиной покойной наша община лишилась служительницы Лажны, чрезвычайно искренней и верной системе общины. Она служила секретарем по финансам около 20 лет и работала с большой искренностью. Она активно участвовала в движениях общины. Какими бы ни были обстоятельства, она никогда никого не выпроваживала с пустыми руками. Каждый четверг, даже летом, она соблюдала пост, об этом также написали ее дочери. Если в ее доме планировали провести какое-либо собрание, она с открытым сердцем принимала его и оказывала гостеприимство. Пусть Аллах Всевышний отнесется к ней с прощением и милостью. Ее сын, миссионер, которого я упомянул, служит общине в Сенегале и не смог присутствовать на джаназе своей матери. Пусть Всевышний Аллах дарует ему терпение и стойкость, и пусть Он сделает всех ее детей наследниками ее молитв. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر